Здравствуйте. В конце августа в проекте «Ветер перемен» на аэродроме Мясного участвовали ребята из городов Ясногорска и Новомосковска Тульской области. Традиционно занятия проводил инструктор рейдовой подготовки Симаков Алексей Юрьевич. Устройство автомата Калашникова, разборка его, различные упражнения с ним всегда вызывали неподдельный интерес у ребят. Да если еще все это с боевой стрельбой, пускай даже холостыми патронами, то все это оставит у ребят надолго хорошие воспоминания. Так, девчонки, ну как там ощущения? Вы Очень классно, да. не оглохли? Не боялись, когда. Молодцы. Понравилось? Да. Хорошо. Молодцы. Спасибо. По завершении занятий с оружием ребята перешли на взлетное поле, где приступили к учебно-тренировочным ознакомительным полетам, которые для них провел пилот вертолета, кандидат в мастера спорта Панин Андрей Леонович. Только в небе можно почувствовать красоту полета, полюбоваться на родной город с высоты и проверить самого себя на стойкость своего характера. Так, ну расскажи два слова как-то. Да, там красиво смотреть. Тулу можно посмотреть полностью. Понравилось? Да, конечно. Еще раз. Да нет, там не страшно. 200 метров. Всем хочется запечатлеть свой полет себе на память. Девочки из Новомосковска применили ноу-хау в этом. Запись прошла успешно. Отлично, на одной рукой можно. Отлично, давай ножки. Не, ножки сюда. И ту ножку тоже перекидывай. Ты включила, да, идет? Только Нормально. держи его все равно. Так. Дальше оно все снимается, это в прямом эфире. Ничего. Все набирают лайки. Проект «Ветер перемен» организован авиационно-спортивно-техническим клубом «Пилот-71» при поддержке фонда президентских грантов.
Так, ну-ка рассказывай громко. Очень классно, красиво. Вообще не страшно. Ты первый раз летал, да? Да. Молодец. Ай. Я уже летала. Для ребят такие занятия всегда проходят весело и интересно. Проект «Ветер перемен» продолжается, и мы еще не раз встретимся с его участниками. А я на этом с вами прощаюсь. До свидания, до новых встреч. Вроде.